Поляны мирной украшения, благоуханные цветы, минутное изображение земной, минутной красоты. Вы равнодушно расцветаете, глядяся в воды ручейка, и равнодушно упрекаете в непостоянстве мотылька. Во дни весны с востока ясного молодой деницей пробужден, в пределы бытия прекрасного от высоты спустился он. Исполненный воспоминанием небесной, чистой красоты, он вашим радостным сиянием пленился. Милые цветы! Он мнил, что вы с ним однородные переселенцы с вышины, что вам, как и ему, свободные и крылья, и душа даны. Но вы к земле цветы прикованы, вам на земле и умереть. Глаза лишь вами очарованы, а сердце вам не разогреть. Не рождены вы для внимания, вам непонятен чувство глаз. Стремишься к вам без упования, без горя забываешь вас. Пускай же к вам, резвясь, ласкается, как вы, минутный ветерок, иною прелестью пленяется бессмертия вестник мотылек. Но есть меж вами два избранные, два ненадменные цветка. Их имена, им сердцем данные, к ним привлекают мотылька. Они без пышного сияния, едва приметны красотой. Один есть цвет воспоминания, сердечной думы цвет другой. О, милые воспоминания о том, чего уж в мире нет! О, дума сердца, упование на лучший, неизменный свет! Блажен, кто вас среди губящего волнения жизни сохранил, и с вами низость настоящего и пренебрег, и позабыл.